Подушки, які мені мне приятно потереть в нос. Невероятный талант. Ого. Коли я викручувала в руки, це було нереально круто. Таких людей, я думаю, на планеті дуже мало, не що в нашій країні. Тепер я повинен зробити іще більше. Нам уже додатковий тур. Влад і Валерія. Чого плачете? Ілюжно. Це буде нормально. Просто зі нею ну, здружилися і стали близькими. Я розумію цю відповідальність на нас, тому треба показати, що вони правильно зробили що взяли нас. Я вважаю, що танцори в моїй команді найсідні проєкт. Любовна історія у вас. Да. Владу придется танцевать в стиле контемпораре. Да, это твой не родной стиль. Будем тренироваться и еще раз тренироваться и трудиться. И буду ему помогать, угу. да? Угу. Это тот тип людей, которые могут все. Радостный, радостный, да, да, да. Мне повезло, что я танцую то, что я уже умею. Вперед, сюда, вышел, вышел, да, на него! Держи ее аккуратней. Дети, которые никогда не делали поддержки, это касается Влада, никогда не стояли в паре. Я очень переживаю за них. Я танцевала в хип-хоп, брейк-данс, хаус, паппинг, а сейчас я танцую контент. Это дается трохи У меня не выходит. Нет, плохо. Да спокойней посмотри на нее, что ты дергаешься так. Ей это легче, ей этот стиль понятен. И, может быть, она вытянет на себе этот номер. Я очень боюсь, что приведу команду или... Я... И на нее, не спеши. Ты рад ее видеть, тебе интересно. На данном этапе эта пара может провалить номер. Что вы делаете? Хорошо. Провожаем наших супертанцов! Раз, два, три, Давай петь. 10, Десять! вперед! <свес> я, у меня такое ощущение, что я захватываю какой-то корабль. Я иду вперед! В атаку! Yeah, I used to be a grey and alone on the sea. You became the light on the dark side of me. Love remains a drum that's high enough to yeah, kill. Did you know that when it snows, my eyes become. You're a healthy baby But did you know that when it snows My eyes become large And the light that you shine can be seen Плакало. Розтробили? І просто пірвону? Ні, розстрої. Це дійсно хореографія майбутнього. Якщо вже зараз ви так танцюєте, що ж буде далі? Це було неймовірно. Красуня і чудовисько. Справжній. Зверь, який вы расповели тут, справжнюю каску вы нам подаровали. Это постановка Антона Давиденко, хореография прекрасная. Я не скажу, что мне понравилось все. В смысле? Новая пара. Вы всего неделю танцуете вместе, и это было очень заметно на входах в поддержке. Что-то мне эти комментарии очень не нравятся когда сделан легкий, правильный технический вход в поддержку, тогда и вся остальная поддержка будет выглядеть легко и красиво. Да, он никогда не раньше не делал поддержки. Никогда. Вот за 11 лет первый раз делал поддержки. Влад, ты танцевал не привычное для себя направление. Да, это твой первый опыт в контемпорарии. Ну, у тебя получилось, тебе скажу. Дякую. <плодисменты> Молодец. Влад, дера справжні принц і принцеса на нашому проєкті. І ця пара зараз у цей момент потребує одного. Ваших, шановні судді, оцінок! Мені здається, ця пара, е, якщо перед ними поставити якусь нову задачу, нову ціль, зробити їм виклик, зможе досягти ще більшого. переживает, двое. Посмотри, как он переживает. 8 5. Моя оценка. Ну, ладно. Я, безусловно, видела, что пока поддержки были не очень уверенными. Но, ребята... Ташенька, пожалуйста. Мальчик, который делает флексинг, и девочка, которая танцует контент, стали в пару. И вот так, за неделю, сделали такой номер. Это один из самых красивых номеров проекта. Я практически расплакалась от восторга. Только 10. Только. 10! Это максимальный балл на нашем проекте. Я не знаю, как танцевать, но это 10. Спасибо большое. Ребята, вы по отдельности очень сильные танцоры. Я очень хорошо помню, когда на импровизации Влад меня поразил своей музыкальностью, насколько он хорошо предугадывал музыку и подстраивал свои движения под нее. Я помню, как Лера танцевала элементы хип-хопа, при том, что это вообще не ее направление. У нее это было очень убедительно, и она не боялась этого. Вы очень талантливые дети, но сейчас э, в этой постановке вы еще не станцевались. Что-то вам еще помешало. Я думаю, что вы можете больше. Вы сделаете больше. Поэтому я ставлю оценку не для того, чтобы вы расстраивались, а ставлю оценку, чтобы вы анализировали свои ошибки и исправляли. Я ставлю вам восемь с половиной. Яку. Зараз давайте подивимося, який вас середній бал. І це дев'ять рівно. Є! Це гарний середній бал, але як сказали судді, є куди рости, є над чим працювати. Я вам бажаю успіху у майбутніх тренуваннях і я хочу вас знову побачити на цій сцені. Дякую. Це моя команда, вона дуже сильна. Владислав, команда Дантеса.